Мы с Найдой в поход идем очередной. И вот у нас уже больше суток дождь лил, прямо не останавливаясь. И сейчас я хочу показать, как в таком сыром лесу, и даже когда уже идет дождь, искать растопку для костра. Если, допустим, у вас ничего нету, то так примерно сейчас подскажу, куда смотреть. Растопка является краеугольным камнем в разведении костра. И вот в сыром лесу насквозь, куда в первую очередь надо внимание обращать, на что при поиске растопки. Вот на поваленные деревья. Так как они препятствуют попаданию воды вот под них. И тут много может быть интересного для нас. Вот листья, допустим, сухие. Или какие-то щепки. Вот здесь, смотрите, вот кора сухая. Вот она. Вот тут абсолютно сухая труха, сухая кора. Вот все это можно использовать в растопке. Тут вполне себе сухой материал. Знаете, как всегда, вот по деревьям любит лазить. И по вертикальным тоже, кстати. Вот здесь, смотрите, сухие палочки, шишки. Вон шишки. Также может тут и хвоя сухая попадаться, сухие листья. Вот все это на растопку хорошо идет. Вот сейчас я даже соберу и попробую это зажечь. Если попадается деревья хвойных пород вот с смолой, то смолу тоже надо брать. Это поможет в разведении костра. Друзья мои, я хочу поблагодарить всех тех, кто поддержал меня на моем последнем стриме. Примите мои слова благодарности. Лидия, Хантер 124 Рус, В104, Иринка из глубинки. Спасибо вам большое, друзья, за вашу поддержку. Я благодарю вас от всей души. А вот такие места — это прямо кладезь. Растопки для разведения костра. Смотрите тут. Вот оно все сухое. О. Полтора суток дождь лил, а здесь все сухо. Вот я сейчас набираю. И можно костер зажигать. Это грибы. Ну, мы сегодня еще грибы пособираем как раз на суп нам. Что идем дальше. Здесь такой бурелом. Найда-то через него легко перескакивать. А вот мне приходится это пробираться. Вот так. Вот бурелом. А Найда вон как. Ой, ей не привыкать. Она любит по этим всем лазить. Вот она, желтая дрожалка. Она такого янтарного цвета. Еще что она может в растопке пригодиться, так это береста. И даже если у вас нет с собой ножа, то вот, даже на старых фрагментах березы вот береста сохраняется за счет содержания бетулина. Вот вы можете ее спокойно даже без ножа собирать. Вот. Бетулин защищает ее от распада. Вот здесь мы остановимся. Тут как раз я нашел две землянки. Вот она одна. И вот вторая. Там старица, и вот как раз здесь еще земляночка. Все это со времен войны. Вот норы бобровые. И вот еще было. Ладно, пойдемте разжигать костер. Уже
Доходим. Хоть лес нас сегодня встретил сыростью, ну, кто в теме, тот вот найдет чего найти, что я тут сегодня нашел. Это вот хвоя сухая, береста. По тактильным ощущениям она, кстати, сырая и мокрая. Как раз проверим вот ее горючесть. Вот такой уже старый. Я ее собрал. Вот. И не надо дерево портить живое. Но тут не надо спешить. Теперь надо собрать то, что мы вот на нашу эту растопку будем накладывать. Это просто будут веточки для начала вот самые тонкие. Вот типа таких. Ну смотри, тут грибы. Что это за грибы, пишите. Вот, тут их много. Хотя уже 2 декада ноября идет. Грибы все еще есть. Но я сегодня тоже пособираю каких-нибудь грибов, чтобы в суп добавить. Ну сейчас для чистоты эксперимента попробую с одной спички разжечь костер и стал вот что я тут собрал. С одной не получилось. Что-то тут не хватило. Давайте со второй попробуем. Ну вот, без бумаги, без каких-либо средств дополнительных я разжег костер. Ну, пусть не с одной, но с 2 спичек. Если бы у меня была одна, я разжег с одной. Просто более тщательно бы подготовился. Друзья мои, в пятницу, 17 ноября в 19:00 по московскому времени я приглашаю вас на стрим. Приходите, посидим, пообщаемся.
Вообще, человек начал использовать огонь где-то 1,2 лет назад, и его жизнь в корне изменилась. Благодаря огню поменялось питание, быт, вообще все, даже места обитания. Можно было уже более в холодные районы уходить. Я сейчас думал, мне все показалось, что это свечи огарок, а там какая-то пробка пластмассовая. И еще вот какая-то банка тут. Что-то там есть. Что-то там есть. Но огонь много дал. Это и обогрев, и освещение. Готовка пищи. Можно было белковую пищу готовить. Те же углеводы в готовом виде лучше усваивается. В оправдательных целях от диких животных огонь использовался. Пока в поисках грибов для супа. Я смотрю, вот такие грибы есть. О. Ну такие я не буду брать. Хотя вот здесь их много. Видите? Трутовики. Но такие я не буду готовить и есть. Они не подходят для этого. Хотя так, ну вот, выглядит красиво. Такие грибы, я думаю, уже можно взять. Найда тоже понравилось, крутится возле них. Так, ты что делаешь? Вот такие берем. В лесу вот еще много грибов всяких. Ну вот эти я не знаю, я эти не собирал. Я не знаю, съедобные или нет, скорее всего нет. Но они же какие-то не очень невзрачные. Вот так их вот тут растет много. Но я грибы, в которых сомневаюсь, я никогда не собираю, не ем. А я и так вот, смотрите сколько мне удалось собрать. Вот эти я в суп добавлю, конечно же. Надя говорит, что лапку пора есть. Ну вот пошел и дождь опять. Пока что не сильный, но уже напрягать начинает. У меня с собой тент есть. Сейчас проверим лайфхак. Вот я сейчас сорву гриб. И вот как говорят, что грибы после дождя растут. Я сейчас попробую полить вот так обильно водой это место. И посмотрим. Ну вот, смотрите, вырос еще один гриб. Прямо моментально. Вот он. Тот первый, а вот он второй. Вот так я люблю вот бродить по лесу, грибы собирать. Но когда надо быстро, допустим, суп вам сварить, вы же не будете ходить там полдня собирать. Вот можно пользоваться таким лайфхаком. Полила обильно водой, и гриб тут же с этой же грибницы вырастает. Моментально. Интересно, сколько раз так можно сделать подряд. Сколько так можно грибов с одной грибницы собрать таким способом. Надо будет эксперимент провести. У меня курица замороженная, поэтому первым делом я ее ставлю на огонь. Морковку порезал, как я люблю, так медальонами. Ну вот там уже и грибы, и картошка, и все, пусть теперь варится. Она и дождет. Сейчас я ей косточку дам. На тебе лапку очередной. Иди ешь. Все, я попробовал. Все там уже готово. Все хорошо проварилось. Тут и мясо, и грибы, и овощи. Цибули сегодня нету. Света мне говорит, возьми лук. Я вообще лук вареный вот не люблю в супе. Как-то с детства не люблю. Вот жарить лук это одно, сырой тоже хорошо. Вот вареный лук вообще не люблю. Надя тоже ждет уже. Надя лапку ест. Ешь. Суп вкусный получился. Грибы вкусные. Грибы тоже вот чем-то курицу напоминают. Видимо, что здесь курица добавлена. Вкусно, особенно в такие ноябрьские дни. Осенние. Самое то.
Это вот первые блюда. Да, Надя? Зимой, осенью там поздний супчика, самое то. Навернуть так в лесу. И вкусно, и согревает, бодрит. Сейчас я тебе все оставлю, будешь есть. Пока тебе лапку сейчас дам. А? Опять дождь пошел. Сегодня дождь то пойдет, то перестанет, то опять пойдет. Но я взял тент, вот это вот, на рюкзак штуку от дождя, чтобы рюкзак не промокал. Найда тут землянку копает. Да? Закапываешь, землянку. Молодец, молодец. Молодец, копает. Вот тут дрожжалку нашел. Если бы не было других грибов, то можно было бы ее в блюдо добавить. Тут ее много почему-то кругом. Уже вечереет, темнеет. Надо чай пить, да домой. Надя сегодня поела хорошо и лапок, и мясо из супа, и овощей. Ну вот видишь, как понравилось, что еще хочет, все мало. Ой, чай вкусный получился. Вот вспоминали про дискотеки 90-х. Так без драк там не обходилось никогда практически. И прикол был в том, что когда играет там какой-нибудь медляк, парочки там танцуют, жмутся, целуются, и вдруг начиналась драка, то они это продолжали делать, вот как ни в чем не бывало. Тут уже махается вовсю несколько человек, а пары как целовались, так и целуются, как будто вообще ничего не происходит. Мне кажется, сейчас все по-другому было бы. Кто в 90-е на дискотеке ходил, кстати, помнит, как там было, можете в комментариях написать. Чай сегодня вкусный. Забыл, надо было сюда хвою еще добавить. Ну, в следующий раз так сделаю. Все, мы сегодня попили, поели, хорошо посидели. И надо нам на ту сторону перебираться. Это сейчас мы опять там по бурелому пойдем, чтобы перебраться на ту сторону и домой. Найда в ожидании чуда. Пойдем, дам тебя. Вот мы уже перешли на другой берег. Вон там мы были. Ну и дождь пошел. Вот на это задних ногах стоит аж. На задних лапах стоит. О, прыгает, разыгралась, наелась вкусно. Теперь играть хочет. Вовремя домой собрались, потому что дождь пошел. Но я пока ничего там не достаю, тент, он пока не такой, не сильно большой, средний. Вот мы были на том берегу Старицы. Идем домой. Снега у нас еще нету пока, но скоро, наверное, будет, потому что скоро уже через неделю там начнутся минуса. -1. Пока еще относительно тепло. Для ноября, середины, это такая аномальная погода. До новых встреч, до новых роликов, стримов. Всем пока.